Меня зовут Алла Духова, я хореограф и бессменный руководитель балета Аллы Духовой «Тодес». Ну и театра, конечно же, уже. Помню себя почему-то сразу танцующей. Большое зеркало в нашей общей квартире, мы жили в коммуналке. Вот это зеркало, можно сказать, было вся моя жизнь, потому что я все время танцевала перед ним. Я не сомневалась ни на секунду, чем я хочу заняться дальше. А в этом году мы празднуем свое 35-летие. И у нас вот в Кремле пройдет такой прекрасный, замечательный, юбилейный наш концерт, наш спектакль. Танец для меня это что-то очень особенное. В танце я могу самовыражаться. То, что я не хочу говорить словом, я это покажу телом, я вам изображу, станцую, исполню. Танец – это самое прекрасное, чем можешь ты объяснить свое внутреннее ощущение. Танец, я думаю, для меня это как передача информации, это как особый язык, международный язык общения. Для меня это эмоции. Танец для меня – это возможность быть разным в жизни. Что для меня танец? Танец – это моя жизнь. Начали, смотри, Юляшенька, ты когда заходишь на поддержку после вот этой тюдин, здесь взмахнула руками, помнишь, мы говорили, ложись, больше его обвивай, да, прогибайся, вот да, вот на этой поддержке, вот прям во-во-во-во-во-во-во. Когда мы только родились, нас было всего 14 человек, даже 8. 14 стало чуть позже. Это было очень сложно набрать на профессиональную работу молодых людей. В то время, знаете, как родители не хотели пускать. Учиться в институты нужно поступать, какие танцы. В общем, мы еле-еле уговорили наших родителей пустить наших ребят на гастроли. Никто не верил вообще в эту затею. Ну, все думали, поиграются, и как бы на этом и все. И вот видите, уже 37 лет мы играемся. А сейчас нас 150 человек, только профессиональная труппа, да, труппа балета. Я уже не беру наших учеников и постоянное, скажем так, пополнение наших рядов. Сколько мы воспитали педагогов, огромное количество, уже армия педагогов воспитана нами. Когда мы начинали, я даже подумать не могла, во что все это выльется. Наш балет профессиональный. Мы же создались, скажем так, из двух команд, Рижской и тогда Ленинградской. И вот нам предложили объединиться и создать одну. Собственно говоря, это произошло как раз в Ленинграде. И мы, получив это предложение, естественно, долго, опять-таки, уговаривая родителей, но мы это сделали. Видите, вот родился Тодес 8 марта 1987 года. Тодес – это империя,
это в первую очередь семья. Тодес для меня — это второй дом. Тодес — это семья. Тодес для нас, для всех, это очень обширное понятие, которое в одно слово невозможно никак вписать. Но в первую очередь это семья. Родителям мне не пришлось ничего доказывать, потому что они у меня очень творческие люди. Собственно, они познакомились, они пели в хоре. Мама еще танцевала, и при этом, да, участвовала во всей художественной самодеятельности, какой только могла. И вот на танцах папа пригласил ее на танец. Они нас воспитывали с сестрой. Мы жили, собственно говоря, вот в постоянном творчестве. Они были уникальные люди, и летом мы уезжали на дачу. Чего они там только не организовывали. И детские концерты, в котором, конечно, принимала я участие. И соревнования. У меня папа закончил институт физкультуры. И легкая атлетика, в общем, лазание по канатам. Чего там только не было. И рыбная ловля, и гребля. И каждые выходные что-то происходило. И это организовывали мои родители. Я думаю, что вот спасибо им огромное. Мы же учились у них, смотрели, как они это делали. Это очень помогло. Ну, естественно, пели, танцевали. Поэтому, когда я сказала, что я собираюсь дальше учиться, значит, пойти на факультет хореографии в институте, там не было никаких вопросов абсолютно. Они меня поддержали. Мало того, я ходила в совершенно гениальный коллектив «Ивушка», где преподавали педагоги из театра оперы и балета нашего рижского. Меня спрашивают, тут у вас есть профессиональное образование? Вы учились в хореографических училищах там или где-то еще? Я говорю, я получила такое образование в этом коллективе. Всем образованием. Мне было 11 лет. Я попала во взрослый коллектив, представляете? То есть 17, 18 лет, 19, 25. Вот. Я была высокого роста, поэтому как бы подходила чисто визуально. И меня сразу же буквально не прошло и, по-моему, месяца меня поставили в соло в молдавской хоре. Я не хочу, чтобы вы подумали, что как это так, значит, только пришла и уже соло. Перед тем, как пойти танцевать, так как моя мама работала в ДК, я почти каждый день устраивалась на стульчике рядом с хореографическим залом и подглядывала, как они занимаются. Там и классический урок, чего там только не было. Я приходила домой. И вот все время мое свободное, у меня его было много, я повторяла то, что я видела на уроках. Продолжалось довольно долгое время. И когда я пришла в коллектив, никто не поверил, что я нигде не занималась. Он говорит, ну как это так? Я сразу встала к станку, сразу сделала и ролевые, пор-де-бра. Все, и причем достаточно грамотно. В общем, так удивились, что я первый день моих занятий. Не поверили, что я нигде не занималась. Самоучка, скажем так, да. Ну вот, а потом пришла в коллектив. Ну, там мной уже серьезнее занялись. Тебе удобно вообще? Или не очень? Вот я вижу, что у тебя там это что-то тебе несподручно. Помнишь, мы говорили медленно? Из пассе выходит. Не спеши здесь, да. Вот здесь у нас остренько было. Тюк, тюк-тюк. А здесь меняется, потом жам. Понимаешь? Вот разница между... Давай, поехали. Раз, два, три. Ага. И смотри, Юлечек, хорошо, молодец. Ты когда ногу даешь, тебе неудобно из пассе ее взять? Потому что ты вот откуда ты ее... Видишь? Вот. Больше сгибать, да? Да, конечно. Давай. Не, неудобно. Она, да, стоит там, у нее точка опоры. Да. Угу. Ты знаешь, что можно как схитрить? Ты можешь вот не открывать ее сюда на зрителя, а ты вот как ты стоишь вот таким образом, то есть по тому направлению, чтобы тебе было удобно. Вот и все. А зрительно она все равно идет через пассе. Понимаешь?
цирк, который я обожаю, люблю. Скажем так, это можно назвать приключением в моей жизни. В нашу школу, в Рижскую, приехала дочь дрессировщиков, Анатолий Александрович Корнилов и Нина Андреевна Корнилова. У них гениальный аттракцион «Слоны и танцовщицы». И вот они приехали на гастроли в цирк, а в школу она пошла в нашу учиться. И мы подружились, не разлей вода. И, естественно, она видела, как я танцевала, и приходила на мои там отчетные концерты. И говорит: Луся, давай, зачем тебе ехать учиться, сказала она мне. Давай к нам в аттракцион. Ну, собственно, что я и сделала. Родители, вот здесь мои родители не совсем были согласны. Но в итоге, значит, я им заявила, что вот если у меня что-нибудь в жизни не получится, я буду винить в этом вас. Наверное, это была ключевой вообще фразой, которая, наверное, на них повлияла. Мама жутко разозлилась и говорит: собирай вещи. Да, ну, когда поезд тронулся, и они меня провожали, мне так стало страшно, потому что, ну, мне 16 лет, я только закончила школу. Помню, заплакала, так я плакала. Ой-ой-ой. Вот. Ну и, значит, началась моя эпопея с цирком. Месяц, значит, меня вводили в программу, а через месяц состоялась премьера в городе Минске. И второй спектакль, представляете, я ломаю ногу. Перелом такой, что мне там опять ее ломали, опять, ну, очень плохо срасталась нога. И в итоге мне пришлось уйти из цирка, а мне так нравилась эта атмосфера, вот этой вот семьи, этот запах цирка. И вообще, мне казалось, когда я уезжала из него, что вся моя жизнь, все, закончилась. У меня не будет ничего вообще больше хорошего. И видите как? А на самом деле все, что не делается, все к лучшему. Я всю жизнь говорю об этом. Что, ребятки, оптимизм никто не отменял. Отдыхайте, господа. Мы желаем вам приятного вечера и незабываемых впечатлений. Нужно обязательно в жизни иметь то, что тебя действительно интересует. И всеми силами стремиться подойти поближе к этому, да, и в любом случае заняться именно тем, что для вас, ну, представляет и интерес, и огромное удовольствие. Нужно быть влюбленным в свою профессию. Я думаю, что я не открою Америку, если скажу, что детей нужно направлять. Не заставлять, а направлять. Хотя, кто его знает. Вот, допустим, я знаю, у меня очень много знакомых, которых родители, допустим, в детстве просто чуть ли не смертным боем, понимаете? С палкой стояли там при занятии кого-то музыкой или тем, в чем люди действительно стали просто потрясающими профессионалами. Но кто его знает? Может быть, это действительно правильно? Но я считаю, что ну как-то нет. Я по-другому. У меня по-другому получилось. Опять-таки, я поддержала выбор, допустим, старшего учиться на режиссера. Хотя он, опять-таки, сейчас не работает по этой профессии. Вот. И поддерживаю младшего в его такой неистовой любви к Тодесу. Может быть, давай вот отсюда начнем уже? Вот отсюда, да? Ага. Ничего, вот сейчас хорошо.
талантливого танцовщика можно увидеть сразу. Знаете, есть, как я всегда говорю, это поцелованные в макушку. Их видно сразу. Ну, им Бог дал. Все, они выходят, они фактически не учились ничему. Ну, уже видно, все, и музыку они слышат, и двигаются они. Они еще танцевать-то не умеют, но уже видно, да, эстетика и движение, и поз, все у них как будто их научили. Но и при этом есть очень много, допустим, наших учеников, которые приходят и как будто бы не имеют никаких способностей. Нет, это не так. Мы видели эти волшебные превращения. Главное — очень любить то, что ты делаешь, трудиться и попасть к хорошему педагогу. Для каждого родителя его ребенок самый талантливый, самый прекрасный и самый удивительный. И здесь как раз объективно понять, что ребенку действительно, к чему он тяготеет, да, и, скажем, способности выявить, конечно, могут только родители. Ну и направить, понятно. Вот это, конечно, не каждый родитель может объективно с этим справиться. Но всем советую. И если вам кажется, что, допустим, ваш ребенок не совсем пластичный или гибкий, это все можно развить. У нас случаются чудеса. Мы сколько раз наблюдали, как казалось, да, из ребенка там даже год, 2 может пройти, 3, и вдруг, я говорю, происходит какое-то волшебное абсолютно превращение из гадкого утенка в прекрасного лебедя. Это все происходит очень индивидуально, да? У кого-то, знаете, как мы говорим, более мягкие ноги, связочки, да, и все как-то, ну, так вот это биологически так заложено, да? И вот им поменьше время нужно тратить, допустим, ну, на растяжку даже, да, на ту же, или там стопы привести в порядок. Кто-то не слышит, допустим, музыку, да, нет чувства ритма, это тоже развивается. Также, если нету каких-то вот биологических данных, ну, значит, это можно развить. Я в этом убеждена на 100%, потому что за эти 37 лет я видела столько и детей, и даже взрослых, да, которые, работая над собой, над своим телом, привели себя в порядок. В детстве, допустим, чтобы растянуться, ну, на это нужно потратить меньшее время, чем, допустим, взрослым, который до этого никогда этим не занимался. Но опять-таки, в зависимости от того, что тебе заложено природой. И вы знаете, если кто-то там растянулся, к примеру, да, это не значит, что он прям способен к танцам, у него есть какие-то способности. Да, ну, растянулся. Но это не одно и то же. Вот здесь вкупе надо все вместе. Главное — попасть в хорошие руки, понимаете, к хорошим педагогам. Тогда все у вас сложится. Вы меня спросите, как определить, хороший ли это педагог или нет? Ну, во-первых, смотрите бэкграунд, да, и его историю, что этот человек сделал. Если это хореограф, что у него в копилочке в его, что он поставил, что он сделал, что он создал. Если нету такого, знаете, как портфолио, ну, значит, я думаю, что и ребенок, и со временем определит, насколько профессионален этот педагог. Я хочу привести пример. Допустим, я, да, как я пришла в коллектив. Я сначала посмотрела, что они делают. И сразу определила, хочу я в этот коллектив, хочу я к этому педагогу или не хочу. У нас, допустим, в студиях всегда есть пробный урок. Вы можете прийти и попробовать. Понравится или не понравится. Ну, там, допустим, малыши приходят, им нужно подольше, да, побольше времени, чтобы они начали заниматься. Потому что у нас с 3-4 лет мы принимаем. Там в виде игры, естественно, занятия. Мы начинаем учить их слушать музыку, да, учить ритмики, как-то социализируем и так далее. Понятно. Ну, а те, кто постарше, они сразу видят, нравится им то, что делает педагог или нет.
с нашим названием у нас не сразу все сложилось. Мы назывались творческая группа «Эксперимент», а ребята назывались «Тодосом». Причем у них до этого было название другое совершенно. Вот они только, значит, решили, что они «Тодос». И мы начали, у нас произошел такой спор. Мы говорим, а почему это мы будем «Тодосом» называться? В общем, чтобы никому не было обидно, мы решили придумать новое название. И где-то месяц вы не представляете, вот с утра до вечера, я говорю, кем мы только не были. И группой «Стоп» мы хотели называться. Чуть ли не до Эвереста дошли. И, в общем, директору нашей филармонии осетинской надоело это. Сказала, ребята, сошлись Квинс и Битлз. Они никак не могут вообще решить, как они будут называться. Тодосом вы будете, ясно? И все. Вот так. И вот так вот мы, собственно, у нас это название, ну что, Тодос, ну ладно, хорошо, на афише надо печатать название. И нисколько не жалеем. Ну и вообще вся наша работа – это любовь, понимаете? Вот, допустим, Тодоса бы не было, если бы я не влюбилась в Славку Игнатьева, который преподавал у детей, прекрасный хореограф, замечательный педагог. Он и сейчас работает у нас, очень хороший, и учит наших педагогов. И если бы я в него не влюбилась, вы понимаете, я бы не уехала из Риги, потому что у меня на тот момент все было там в порядке, в полном. У меня уже была школа танцев. У меня было 4 аэробики, даже 5. У меня был уже коллектив, где я могла ставить и работать с балетом. У меня был свой балет. И, собственно говоря, у меня была прекрасная зарплата. Я получала в то время больше, чем директор завода получал. Ну, правда, почти не спала, но... Я еще подрабатывала дворником, можете себе представить. Утром рано я вставала в 5 утра, завязывала платок такой, потому что у меня жила в подъезде в этом, где стояли вот эти все мои метелки и совочки, жила моя одноклассница. И я не хотела, чтобы она меня видела, значит, с этой метелкой. И вот я мимо ее дверей прошмыгивала в эту кладовочку, забирала инвентарь и шла работать. Но вот видите, что такое любовь. Это на фестивалях по брейк-дансу, тогда же брейк-данс в моду вошел, и мы начали ездить на эти фестивали всевозможные. И там мы познакомились, и вот когда нам предложили слиться, вот эти 2 коллектива, это как раз вот он был в том коллективе. И что мое решение было, можно сказать, благодаря ему. Я до сих пор, мы дружим, естественно, и он работает еще, продолжает работать у нас. Я говорю, Славка, вот ты представляешь, если бы не ты, не было бы Тодоса. И вы знаете, мы работали от Северо-Осетинской филармонии, проработали, по-моему, год, и нас оттуда выгнали. Ну, кстати, несправедливо, потому что наш директор дал не ту информацию, собственно говоря, какая была на самом деле. Ну, в жизни такое часто случается. Директор филармонии поверил нашему директору, и слава богу, это прекрасно, потому что... Видите как? Мы пошли дальше. Был период очень сложный, когда мы без работы, не понимаем куда, а уже привыкли, да, что мы профессиональные, что мы работаем профессионально, и мы не понимали, куда нам деться. И вот тут у нас был такой период очень сложный. Мы приехали в Москву, у нас пытались куда-то там пробиться, голодали, потому что денег не было. У нас даже были моменты, когда мы ходили в магазин в большой и булки с хлебом, можно сказать, воровали. Каюсь. Голод не тетка.
Да, вот. Я ругала моих, говорю, не смейте этого делать, вы что? Ну, они, мальчишки, они вообще уличные такие пацаны, брейкеры, можете себе представить. И вот у нас и такое было. И жили мы, помню, в общежитии в Люберцах, в одной комнате, 14 матрасов, представляете? И помню, такой еще ржавый душ внизу общий. И если бы мы так капризничали, у нас бы, наверное, ничего в жизни вообще не произошло. Потому что где мы только не выступали. И в каких-то, знаете, сараи, которые перестраивались под концертный зал, сбитыми доски. Даже вместо... Я никогда не забуду, мы работали в Армении, в каком-то селе, значит, и там вот так вот висела такая тряпочка от матраса, вот старого, вот вместо кулис, представляете? И здесь простыночка. Это как? И ничего, нам это не мешало. И не было туалета, и ведро стояло за кулисами. В общем-то, и было холодно безумно, потому что там не отапливалось что-то. Но были счастливы и радовались, что вот у нас концерт. И нас особо не волновало, сколько нам заплатят. Мы работали и бесплатно, и сейчас продолжаем, кстати, тоже бесплатно работать. Очень часто. Ну и вот наше хождение по мукам в Москве, Подмосковье. И здесь нам помог Александр Аронович Бирман, который взял нас под крылышко и говорит, ребята, все, поедете на гастроли. Привез нас в Челябинск на огромный тур, делал его очень одиозная личность Эдуард Смольный. Он возил огромное количество артистов, и его знаменитые эти челноки Смольного, это он как легенда, собственно говоря. Вот. И мы попали как раз в его вот эту команду. И с этого, собственно, началась наша жизнь с нашими звездами. Там нас приметили, заметили. Вот этот наш путь в шоу-бизнесе начался очень активно. При этом мы не забывали о своей сольной программе. И вот, представляете, уже сколько лет получается. Я перфекционист в работе, и, конечно, сложно ребятам со мной, потому что я все время что-то хочу переделать. Да, всегда найду что-нибудь, что мне там не очень, допустим, нравится. Но каждый спектакль наш вместе с тем люблю. Даже это как дитя, которое родилось. Ребят, надо повторить. Вы что, я думала в Кремле, между прочим, этот номер. Нет, вы чего? Ну как, его надо все время держать в рабочем состоянии. Он может вообще понадобиться в любой момент. Всегда нужно мечтать. Это мое кредо. Мечтать обязательно. Потому что у меня мечты сбываются. Вот все, о чем я в детстве себе намечтала, они у меня сбываются. У меня еще там есть немножко. Я надеюсь, что это тоже сбудется. Мы очень долго мечтали о том, чтобы у нас была площадка своя в Москве, где мы можем показывать свои спектакли. Потому что у нас огромная гастрольная деятельность в течение многих-многих лет. Но своей площадки никогда не было. И вот 6 лет назад мы решились и взяли и открыли свой театр. Любим его безмерно. Что такое Тодес, вы можете увидеть только в театре в нашем. Часто задают вопрос, со скольки лучше всего начать танцевать? Или до скольки можно танцевать, допустим, профессионально? Ну, человек может танцевать всю жизнь, и чем дольше он... И танцуйте каждый день, это продлевает жизнь, потому что, во-первых, научно доказано, что ничто так, вообще ни один вид спорта так не развивает тело, как хореография. Ну и плюс тут еще душа поет, она поет и танцует. А что касается профессии, ну, я думаю, что лучше начать заниматься с 6-7 лет. Что касается
закончить свою карьеру. Ну вот у нас, например, в Тодосе у нас есть танцовщики, которым 46 лет, допустим. Они выглядят еще моложе ребят, которым 19, и делают такие трюки, и танцуют. Тут же еще мастерство, понимаете, опыт. И недаром говорят, что взрослый танцовщик, то есть танцовщица, допустим, она может состояться на все 100%, ну, считается там 33 года, допустим, после 30. Нужно держать свое тело в форме. Если в форме, танцуй. А влияет ли вес на вашу работу? Если ты танцуешь ради своего удовольствия, допустим, да, нагрузки выдерживаешь, танцуй на здоровье, танцуй в студии, выступай. Но что касается нашего балета, вы знаете, мы были в Саудовской Аравии, у нас там один продюсер задал нам вопрос: а почему у вас в балете такие все стройные девочки? Вы что, против того, чтобы полные женщины танцевали? Вы что, против вот полных женщин? Я говорю, ну что вы, ну как это так? Что значит мы против полных женщин? Ну смотрите, я тоже там не худышка. Дело в том, что нагрузки, те нагрузки, которые наши ребята испытывают каждый день с большим весом, ну, это сделать невозможно. Ну, просто не потянут, и все. Поэтому нужно держать себя в форме и сушиться. Опять-таки, очень маленький вес тоже плохо. Не хватает сил. То есть это такая золотая середина. Естественно, девочки, которые работают дуэтные номера, они должны быть, да, ну не больше там, 50 килограмм, скажем так, да. Обычно они весят и 46, и 47, кто как. Вот 53 уже иногда тяжеловато. По-разному бывает. А есть девчонки, допустим, которые не танцуют дуэтные номера, им можно быть покрепче. Ничего страшного. Но физически они должны быть без, конечно, лишнего веса. Вы знаете, у нас, в принципе, никто не сидит на диете, потому что нагрузки очень большие. И знаете, как после спектакля есть не хочется, после репетиции тоже есть не хочется. Вот они с утра что-нибудь клюнут, потом, если у них есть перерыв, они тоже поедят. После спектакля, как правило, тоже после нагрузки большой не хочется есть. Они нормально, но вот это только и все. Да, я забыла вообще. Я решила отмыть больше. Слова советов? Мне очень было тяжело дышать. У меня еще рот Сними с одним метром танцуй. Как? В наших школах не только платное обучение, у нас есть наши бесплатники, мы их так называем. Да, это дети из малоимущих семей, талантливые дети. И плюс еще талантливые дети, которые приходят, сначала начинают платить, потом мы видим, что он действительно занимается с огромной отдачей, и у него будущее. Но мы их сразу видим. Хотя, вы знаете, бывают преображения такие волшебные, да, когда мы смотрим, когда ничто не предвещает, казалось бы, да, и вдруг прорыв в одну секунду. Опять-таки, вот отношение к делу, и вера в себя, и труд. Ну и у нас есть такие группы. У нас балет состоит как раз вот из тех учеников, которым мы давали бесплатное обучение в итоге за их способности и талант, ну и способность трудиться. Если ты хочешь стать универсальным танцовщиком, ты должен уметь все. И я нашим ребятам говорю, у меня есть хип-хоперы, которые говорят: ой, зачем нам это классика? Я говорю, без классики никуда. Мы занимаемся абсолютно всеми направлениями.
и развиваемся обязательно. Это развитие для танцовщика. Как к нам попадают, да, в балет? Нужно научиться всему. Вот приходит девочка, шикарно танцует хип-хоп. Причем все вообще в современной хореографии достаточно продвинуты. Но у нее просто, элементарно, нету ноги легкой. Что значит легкой ноги? Вот она там, допустим, Гранд Батман, она не может кинуть легко. Или у нее стопа не сформирована так, как нужно для танцовщицы. Ну что, вот мы говорим, иди работай над этим. Поработаешь, придешь. И будем с тобой работать. Кто-то себя чувствует королем, там, к примеру, хип-хопа, приходит к нам и в итоге ничего не может сделать. То есть сразу теряется, и по сравнению с ребятами-универсалами он сразу же проседает и не может существовать в профессиональном коллективе. И очень часто обижаются на нас. Да, они не понимают, как это так? Я же выиграл в чемпионате мира. Я же был там, я был здесь. Я вообще звезда. И обижаются на нас. Но, увы, да, конечно, в этом стиле ты прекрасен, но для нас нужно, чтобы ты владел еще всем, чем владеем мы. Мне часто задают вопрос, как вам удалось, построить такой бизнес? Я очень не люблю это слово. Это не бизнес, это творческий путь. А то, что из этого выросло, да, вот из этой нашей любви безумной к тому, что мы делаем, это адский труд, физический, особенно у ребят, да, это очень тяжело. В принципе, у них, как у профессиональных спортсменов, я бы даже, может быть, поспорила, у кого больше нагрузки. Здесь нужна любовь к делу обязательно, фанатичная преданность делу. У вас же франшиза. Я говорю, нет, у нас не франшиза. У нас нету в компании людей, допустим, вот со стороны. У нас все директора, вообще все, кто в Тодосе в наших школах работает, это наши ребята-танцовщики, это наши ученики, и они теперь являются педагогами или менеджерами, или у нас даже есть художник по костюмам свой. Ребята, повторим, пожалуйста, трюки ваши. Вот отсюда, когда вы выходите, вот этот первый кусок. Давай с первого синхрона, с финала. Танцовщик всегда должен находиться в тренинге, то есть репетировать. Обязательно. Не разогретый танцовщик – это травма. Во-вторых, это постоянная работа. Вот наши ребята, они репетируют по 4, по 5 часов, по 6, иногда сутками. В театре у нас ребята делают трюки, у нас трюкачи. И, конечно, занятия и акробатикой у нас дополнительные обязательно. Да, у нас ребята и паркурщики есть, и брейкеры есть. Они постоянно репетируют каждый день, обязательно. Вот как только вы прекращаете репетировать, все, это путь в никуда. Нам часто задают вопрос, как вы же такие уже старички, там, вы в 90-х были модными, и сейчас вы на плаву. Ну а как? Нужно постоянно совершенствоваться, развиваться, следить за тем, что происходит в мире хореографии, учиться. И трудиться. То есть все, другого варианта нет. Для этого у нас существуют постоянные мастер-классы, так называемые интенсивы. Мы приглашаем из-за рубежа хореографов продвинутых и из нашей страны. Я их отправляю тоже в разные страны, где есть что-то такое интересное. То есть это вот непрерывный процесс, который мы не собираемся прекращать. Ну и чтобы развиваться, естественно, нужно не жадничать. Нужно вкладываться в то дело, которым ты занимаешься. Вы знаете, некоторые вот крутят у меня, говорят, Луся, ты вот
ненормальное. Вот что ты сделала? Вот ты построила базу, да, там 7,5 тысяч квадратных метров. База мечты с огромным залом. Нигде нет такой танцевальной базы в мире, представляете? И вот, но это тоже, это нужно потратить свои средства, еще взять кредит, но осуществить свою мечту. И понимаете, ну мы зато живем в красоте, мы здесь здесь проходит наша жизнь. Понимаете, это как дом. Ну почему мы должны здесь как-то по-другому мыслить? Нужно мечтать по-крупному. Но не только мечтать, нужно делать. И нужно чем-то жертвовать, да, там, средствами, допустим, своими, да. Важно для танцовщика любить то, что он делает, фанатично любить. Трудоспособность. Ну и, конечно, способности тоже. Хорошо бы, если бы они были. Ну и, конечно же, без дисциплины никуда. У нас есть определенный график, и у каждого танцовщика тоже должен быть определенный график. Да? Очень собранно этим надо заниматься обязательно. У танцовщика обязательно должны быть силы. А это что? Правильное питание, сон обязательно, спать нужно. Хотя бы, я не знаю, ну, минимально 8 часов, 7, ну 7, окей. Вот, допустим, вегетарианцам у нас, простите меня, вегетарианцы, но у нас вегетарианство абсолютно никак не подходит для нас. Нету сил у ребят. Может быть, неправильно, опять-таки, питаются, потому что обычно, знаете, как говорят, надо правильно, там, допустим, все сочетать, все это по науке нужно делать. Не знаю, у нас не получается. Вот ребята пробуют, не получается. Сил не хватает. Я, допустим, не очень люблю, когда мои танцовщики ходят в фитнес, потому что они там, ну, иногда так это, скажем, перекачиваются. Это когда, знаете, уже мышцы вот руки не сводятся. Все, теряется пластичность. Да, возможно, это тоже помогает. Но здесь нужно делать все с умом. Если, допустим, для танца живота даже такой животик аккуратненький, может, он и украсит танцовщицу, то нам не всегда хорошо перекачиваться. Я просто ругаюсь. Талантливыми танцорами иногда рождаются. Но чтобы им стать, обязательно нужно уметь трудиться и работать над собой. И чтобы не выгореть в профессии, обязательно нужна поддержка. Нужна поддержка родных, нужна поддержка тех людей, с которыми ты работаешь, друзей, которые всегда придут на помощь. Не могу сказать, что в моей жизни был какой-то один момент, когда я поняла, что да, мы это сделали, или я это сделала. Это происходит на протяжении всего нашего творческого пути. Но вот это ощущение «остановись на мгновение», оно, наверное, пришло ко мне, когда вышли на сцену нашего большого концертного зала. Большой концертный зал «Октябрьский», это вот этот огромный зал, встал и после нашего выступление, да, аплодировал. Да, это до мурашек, это вот действительно я закрыла глаза в этот момент. Ну, говорят, что нужно ловить вот эту энергетику. И я это сделала, да. И вот в этот момент я подумала, что да, мы идем правильным путем. И вы знаете, у нас есть чем гордиться. У нас зарубежные гастроли проходят с невероятным успехом. И мы на фестивалях. Вот недавно мы в Саудовской Аравии были и в Таиланде. Нас принимали лучше всех, и наша страна может гордиться нами.